хронический тонзиллит и кишечник. Это было с детства, я как бы не обращала внимания. Но именно в 2008 году я легла в больницу, и там обнаружили, оказывается, не только еще эти, но очень сильный кашель у меня был. Запивал кашель, очень долго был. И тонзиллит этот опять возобновился, в общем-то, пришло изменение в организме, и началось, в общем-то, все те, которые когда-то были скрыты внутри меня, они все начали вылазить. И легла в больницу, там нашли камешки даже здесь, где-то в желчном, потом обнаружили, ну, то вот этот кашель, тонзиллит, и повышенное давление, короче, уже букет целый болезней. И когда я начала принимать эту продукцию, у меня до сих пор, когда еще пью, у меня еще до сих пор все это дело отходит, и слава Господу, все это приходит в норму, то есть мой организм действительно начинает, как они в течение года все хронические заболевания уйдут. У меня даже, может быть, и раньше, потому что у меня уже ничего здесь не ощущается, и ко мне уже точно нету там никаких камней, и давления там нет, я так благодарна.